Звуковые эффекты, ну, у меня, например, стоит Apple, и я все там делаю в плане монтажа и из музыкальных каких-то сводок, и там стоит GarageBand, в котором полно всяких чпоков, щелчков, еще чего-то. Но, если честно, всегда можно пойти на тот же самый YouTube и забить на английском языке эффект, предположим, капли воды. Набиваешь, и у тебя сразу светится видео, где можно или скачать видео и сохранить себе аудиотрек с него, или же найти ссылку, потому что обычно люди оставляют это. Очень много эффектов уже находится на YouTube, и различных оверлеев, и каких-то там вставок. Все это можно скачать прямо вот с сайта. Или искать ВКонтакте звук капающей воды, но там будет куча непонятной ерунды и каких-то шуток, но я использую больше YouTube. Вот. Спасибо.